Сегодня вспоминаем о погибших, кто защищал страну и весь народ, кто не дожил до праздника Победы. Их подвиг в нашей памяти живет. Как было много тех героев, чьи неизвестные имена навеки их взяла с собой в свой край неведомая война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена приносят ветром, Печальным ветром той войны порой слышны на поле боя через десятки мирных лет. прикрой меня, Прикрою, Коля, и вспыхнет вдруг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не встанет никогда. Лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года, 40-е, роковые, свинцовые. пороховые. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе Осталась в памяти война. и русское родное поле приносит ветром имена. Не забывайте о войне! Своим потомкам передайте, как гибли прадеды в огне. Вы подвиг предков не предайте. Не забывайте обелиски на месте подвигов былых. Пускай война уже не близко, вы все же помните о них. Не забывайте в праздный час о тех, кто на войне остался. Гордитесь теми, кто за вас в последний смертный бой поднялся. Не забывайте никогда заплаченную ими цену. Храните в памяти, тогда не обесцените победу. Не забывайте о войне, держите флаг, победа выше. Наказывает жизнь в войне. Победу и беду забывших